Доброе утро, друзья! Итак, девчонки, что я хочу сказать насчет моей прически. Там некоторые из вас интересовались и огорчались по поводу стрижки. Никакой стрижки нет. У меня каре как было, так и осталось. Вот сейчас. А что такое каре? Это же волосы все одной длины. Вот я их собрала и снова вот долька так что все нормально, все в порядке. А в стрижках ходить я не буду однозначно, потому что я люблю, когда волосы собраны и собраны строго. Когда я была еще девчонкой, мне хотелось бегать с распущенными волосами, выглядеть так интересно, изображать из себя какую-то там русалочку. Вот. А сейчас я люблю вот все собрать вот так. Вот сюда и все. И серьги. Так что все нормально, девочки, все в порядке. А, у меня волосы впереди такой длины, сзади чуть-чуть длиннее, но они все собираются, как видите, успешно. И все, что все нормально. Руки, а, девочки, задали мне вопрос, как я ухаживаю за руками это вопрос девчонки сложный чтобы за ними ухаживать за моими руками конкретно ухаживать их целый день нужно смазывать кремом а руки у меня очень сухие кожа рук очень сухая в отличие от кожи лица кожа лица слава богу как это в порядке но кожа рук это катастрофа я когда смотрю на руки думаю господи что это там за тети что это там за тетенька так что э, тут проблема. Тут, если э, хотеть, выг... чтобы руки выглядели нормально, их надо, ну я не знаю, через каждые 20 минут, наверное, увлажнять кремом. Я этого не делаю. Знаете, носить воду решетом я не люблю. Я просто ухаживаю за ногтями, за кутикулой. И вот таким образом, а что еще? Мне нравятся митинги, то есть перчаточки. Вы видели вот такие перчаточки <связывая> без этих пальчиков, вот, вернее, с этими, с моими пальчиками оголенными. Очень нравятся. И, ну, как-то вот кожаные есть. А таких вот полегче я не нахожу пока. Ну, хотелось бы вообще их носить как можно чаще. Ну, правда, вот э, перчатки, конечно, практически исключают кольца. Кстати, где мои кольца? Сейчас я вам покажу. Нет, это не те. Ну, ладно. А, вот, э, перчатки как бы почти исключают ношение колец. Но я вам скажу, мне все-таки, вот э, в моем случае я бы все-таки перчатки предпочла кольцам, потому что... Ну, вот надела перчатку, вот это видно, а вот этого не видно. И это приятно. Вот так. Так что, ну, вот, вот с руками, да, с руками вот такая есть проблемка. Как, как говорила одна моя знакомая, она и сейчас так говорит, просто мы не видимся. Она так всегда что-нибудь рассказывает, рассказывает, а в конце говорит... А так все нормально. Так что, девчонки, а так все нормально.